Здравствуйте, друзья! В эфире Геоэнергетика Инфо. Максим Радайкин и сегодняшний мой собеседник Александр Фролов. Здравствуйте! Здравствуйте, здравствуйте. Немецкое правительство идет на паперть. Сейчас в Германии обсуждается законопроект, который предполагает проведение аукциона на строительство 12,5 гигаватт мощностей газовой генерации. Бизнес отказывается вкладываться в немецкую энергетику, а у правительства нет денег. Александр, что такое происходит в германской энергетике? В Германии установленная мощность газовых электростанций немножко превышает 36 гигаватт. Притом 20 лет назад, году в 2004, этот показатель был порядка 19 гигаватт. К чему тут эти данные? А вот к чему. Нынешнее руководство Германии когда-то было молодым, но уже таким же зеленым, как и сейчас. В 2021 году они пришли к власти, образовали вот коалицию, подписали коалиционное соглашение. И, что самое интересное, Олаф Шольц, тогда еще игравший за разумную команду, до своего избрания канцлером, по имеющимся данным, общался с представителями промышленности и заверял их в том, что обязательно будут строиться новые газовые электростанции. Дело в том, что в Германии с 2011 года шла программа закрытия атомных электростанций. В 2011 году их установленная мощность составляла где-то 22 гигаватта. Они давали ну, где-то, наверное, до трети всей электрической энергии в Германии. И тут их начали закрывать на фоне антиатомной истерии, на фоне того, что нужно было освобождать место зеленой энергетики, которая, ну, в которую вкладывались деньги, а вкладываться деньги в нее начали в период, ну, когда рос активно спрос на электроэнергию в Европейском Союзе в целом и в Германии в частности. То есть, смотрите, растет спрос на электрическую энергию, решают, а давайте мы еще будем развивать зеленую энергетику, чтобы снизить зависимость от импорта ископаемого топлива, потому что и добыча у нас всякого разного в Европейском Союзе снижается, и прогнозы по росту потребления энергоносителей у нас настолько колоссальные, что если они все будут реализованы, то ой-ой-ой, это ж сколько денег нам надо будет оплатить зарубежным поставщикам. Давайте вот мы, так как у нас есть свои производители ветряков, солнечных панелей, давайте их, ну, как бы проспонсируем, фактически создадим им крупный рынок сбыта внутри Европейского Союза, опять же, в целом, и Германии в частности. Будем в них вкладывать деньги, они будут строить свои ветрячки, будут строить свои вот эти солнечные фермы, будут производить электричество, замещая перспективные вот эти вот поставки, частично замещая перспективные поставки ископаемого топлива, главным из которых является, по сути, газ. Я напомню, что в 2005 четвертом-пятом годах прогнозировалось, что в Евросоюзе с Великобританией к 30 году спрос на газ вырастет на 300 миллиардов кубических метров и достигнет порядка 800 миллиардов кубических метров. То есть тогда было 500 примерно, будет 800, вот через 25 лет, как тогда предполагалось. Ну, сейчас уже очевидно, что никаких, что дай бог им вернуться к тем показателям, которые были в 2000, собственно, четвертом-пятом году, но вряд ли они даже к этим показателям к 30 году вернутся. Но не будем забегать вперед. Итак, с одной стороны были прогнозы о росте спроса на газ, с другой стороны была необходимость, ну, как бы немножечко снизить этот перспективный спрос, при том, что потребление электрической энергии в регионе, ну и в Германии, росло. И тут кризис конца нулевых годов, мировой, экономический, что дополнительно побудило местное руководство вкладывать деньги в свои производства. Ну, а что у нас есть? Ветряки и солнечные панели. Так вообще замечательно. Сейчас начнется восстановление, а мы тут создадим рынок сбыта для вот этой продукции, объемы производства увеличатся, мы начнем ее экспортировать, ну, потому что мы можем, и все захотят у нас ее купить. Скажем так, немецкие солнечные панели немножко оказались дороже, чем китайские, вот, процентов на 20. И почему-то местные потребители предпочитали покупать китайские панели, тем более, что немецкие собирались с использованием материалов и комплектующих, которые закупались в Китае. Так получилось, знаете ли. И это привело к тому, что сразу сложилось несколько факторов. Первый. Не рос спрос на электрическую энергию из-за продолжавшегося, по сути, кризиса. Установленная мощность возобновляемых
установленная мощность ветровых и солнечных электростанций стремительно росла. А чем больше их установленная мощность в условиях, когда вы обязаны принимать электрическую энергию в сеть, когда они начинают ее производить, тем меньше экономическая привлекательность других источников энергии, потому что им приходится немножко подвигаться в этот момент. Вот, то есть у вас стабилен спрос, иногда он даже падает на электрическую энергию. Роста, который ожидался в годовом выражении, нету. Значит, нужно кого-то убрать с рынка, чтобы вот эту вот нишу для возобновляемых расчистить. А кого убрать? В 2011 году бахнула Фукусима-1, все обрадовались, сказали, в кавычках обрадовались. Сказали, вот, видите, видите. Мы же говорили, атомная энергетика очень опасна. Так как в Японии безответственные подрядчики не учли, что там есть цунами, то смотрите, у нас рядом море, Балтийское. Мало ли что, цунами тут не бывает. А вдруг? А вдруг? А давайте мы закроем наши атомные электростанции. Логика была железная, поэтому вот эти 22 гигаватта постепенно закрывали и в 2023 году закрыли в итоге. Вот. Далее, в Европейском Союзе решено было закрыть угольные электростанции. Если предельно вот кратко, то угольные электростанции тоже планировалось закрыть. Они порядка 40% давали электрической энергии, которая потреблялась в Германии. Ну и что делать? У вас растет доля возобновляемых, спрос на электрическую энергию не увеличивается. То есть можно было бы понастроить газовых электростанций, и в условиях растущего спроса у вас бы для всех нашлось место. И для атомных электростанций, угольные, ладно, закрыли бы, но тут еще понастроили газовых бы электростанций, вообще было бы прекрасно. Но проблема была в том, что основные инвестиции в строительство газовых электростанций пришлись как раз вот на конец нулевых, начало десятых годов. Когда всем говорили, скоро газа мы будем потреблять на 300 миллиардов кубов больше, а это приведет к замещению газовыми электростанциями угольных электростанций. То есть угольные электростанции падут под напором дешевого, замечательного электричества, производимого на газовых электростанциях, тем более, что у нас еще и спрос на электричество будет расти. Вот такие мы замечательные, бегите все к нам, вкладывайте деньги. Компании пришли, деньги вложили, то есть вкладывает не государство. Так организовано, что вкладывает не государство, вкладывают частные инвесторы. Вот, и там какой-нибудь ИОН, какой-нибудь РВЕ вкладывали деньги, и деньги начали терять. Потому что загрузка газовых электростанций вот в тех условиях, которые я описал, после экономического кризиса, в условиях отсутствующего роста спроса на электрическую энергию, оказалась настолько незначительной. Там некоторые электростанции, у них коэффициент использования установленной мощности был порядка 5%. Это для газовой электростанции. То есть вывернуть деньги вообще никогда бы не смогли. То есть при таких раскладах у вас раньше эту электростанцию придется снести и построить на ее месте новую. Или капитальный ремонт провести, что, в общем, по сути равноценно. Вот. И оказалось, что те деньги, которые вложены тогда, все, можно буквально брать и списывать. И вот в этом контексте нужно понимать усилия Хабака, который очень хотел стать канцлером, и всем говорил, мы будем строить новые газовые электростанции. Ребята, все нормально, я все понимаю. Растущая доля возобновляемых источников энергии, которая у нас уже приводила к тому, что у нас дефицит электрической энергии в момент штиля, и когда, знаете, зимой неожиданно облачка закрыли солнышко, выработка на солнечных электростанциях резко сократилась, и штиль, выработка на ветровых электростанциях тоже сократилась. Мы все понимаем, что это реальная проблема, и чтобы парировать эту проблему, мы будем расширять парк газовых электростанций. К тому моменту коэффициент использования, вот когда он бегал и вот это все предлагал, коэффициент использования установленной мощности газовых электростанций в Германии вырос чуть ли не в 2 раза. До 20 с лишним процентов, чуть ли не до 25, при норме 40-45. Это, опять же, говорило о недозагрузке. То есть он фактически говорил, ребят, все понимаю, эти загрузим, новые построим, устойчивую энергосистему создадим, все прекрасно, давайте я стану канцлером. И действительно, его избирают, его поддерживают, создается коалиция подписывает соглашение, в котором кроме изничтожить угольную генерацию и построить больше ветряков и солнечных панелей, пишут, а еще мы газовых электростанций понастроим. Видимо-невидимо. И исходя из тех данных, из тех формулировок, которые они использовали, можно было предположить, что они будут удваивать практически установленную мощность электростанций газовых, которые были на тот момент. То есть фактически можно было предположить, что где-то 30, но минимум 20 гигаватт будет добавлено. Там
чуть более 30, чуть менее 30, может 20, но это минимум, ребят, ну минимум, минимум 20 гигаватт. Там была, правда, оговорка, что эти газовые электростанции, да, я понимаю, что я сказал, что установленная мощность 36, она немножко менялась, вот, и в связи с тем, сколько она была вот в 2020-2021 годах, получалось, что где-то нужно прибавить 32 гигаватта, где-то, чтобы удвоение произошло. Ну и формулировки были такие немножко размытые, ну потому что не было еще необходимых подсчетов, там как раз оговаривалось, мы сейчас к власти придем, мы все подсчитаем, законодательную базу подведем, все будет классно, нормально и обеспечим инвестиции. Все, ребят, верьте нам, голосуйте за нас. Мы вообще потрясающие. Ну все, за них проголосовали, коалиционное правительство было создано. И действительно, они стали продвигать идею строительства новых газовых электростанций. Сначала речь шла чуть ли не о 30 гигаваттах, потом их аппетиты ужались до 23 где-то гигаватт, а последнее время, так как, знаете, поросеночек сокращается, вот это вот финансирование и вообще вот этой европейской энергетики, там начинается грызня внутри. Вокруг водородных проектов, вокруг возобновляемых источников энергии, местами возобновляемые с водородными проектами начинают конкурировать. И ну, Германию немножко подвинули и согласовали им фактически расширение вот этой установленной мощности где-то вот на 12 гигаватт. И важная оговорка. Эти газовые электростанции должны быть H2 ready, то есть готовы перейти на водород в качестве, в качестве топлива для производства электрической энергии. То есть не просто так газовые электростанции построим, а ребят, климатические цели, мы все понимаем, мы зеленые, мы классные. Ну, зеленые в широком смысле, не в плане партии зеленая, а в плане вот мироощущения. Мы планету спасаем, поэтому, значит, вот будем строить газовые электростанции, которые когда-нибудь заработают на водороде. Мы считаем, что где-то к 30-му году заработают на водороде. Но если что-то пойдет не так, ну, метан всегда есть, вот, пожалуйста, ну, какие проблемы? Куда метан может деться? Что, северные потоки взорвутся? Думали в конце 21 года. Да и в начале 22-го. А потом оказалось, да, всякое может произойти с этими северными потоками. И последнее, что хочу сказать, не надо сказанное понимать так, что там все разрушено, там все вот поломано, все ужасно. Нет. Просто те планы, которые обсуждались, которые принимались, они обсуждались и принимались в определенном контексте. И они адекватны для определенного контекста. Но контекст поменялся. А учитывая, что текущие планы это плавно вытекают из того, что реализовывалось последние 20 лет, ну, не надо удивляться, что то, что было актуально 20 лет назад, и что лежит в основе каких-то планов, которые сейчас реализуются, уже, мягко скажем, стоило бы пересмотреть. Но есть бумажка, на которую надо ссылаться, на которую нужно вот ориентироваться, поэтому, извините, никто подвигаться не будет, никто пересматривать не будет. Потому что сдвигать, пересматривать и вообще выступать с личной инициативой– это принимать на себя ответственность. А зачем принимать на себя ответственность, если можно сослаться на бумажку, и даже если ты что-то сделаешь неправильно для экономики, но ты сделал по бумажке. Виноват не ты, а бумажка. То есть кто-то, кто ее принимал, а это не ты. Ты вообще молодец, ты старался сделать как лучше. А это вот злые люди тебе помешали. Китай, там, не знаю, там, Россия, в общем, кто-то помешал, но не ты классный. И у тебя бумажка есть, на которую ты ссылаешься. 2009 года бумажка, обсуждение 4-го, 7-го годов, потом бумажки, подписанные в конце 21 года, потом 20-го, в середине 20-го, в конце 21-го, потом бумажки, подписанные в 22 году. На них на все можно сослаться. Бумажек много, ты один. И ты на все ссылаешься и говоришь, вот я классный. Вот как-то так, дорогие друзья. В общем, подписывайтесь на мой телеграм-канал «Нефтегазовая игра», подписывайтесь на телеграм-канал «Инфотек», заходите на сайт. Ну, а на сегодня все. Александр, большое спасибо за комментарий. Друзья, пока YouTube замедляют, призываю вас не дожидаться, пока его заблокируют, и нас вместе с ним. Подписывайтесь на наш телеграм-канал «Геоэнергетика Инфо». Ссылка будет в описании и закрепленном комментарии. Там же будут реквизиты для всех желающих помочь нашему проекту и дальше также бодро вещать на просторах интернета, на всех площадках без монетизации. Спасибо, до новых встреч. И, кстати, телеграм-канал «Геоэнергетика Инфо» стремится к 100 тысячам подписчиков. Вы можете стать тем самым 100-тысячным подписчиком. А на сегодня все. Всего хорошего.